По инициативе МЧС в Сочи прошли масштабные учения. По легенде, спасатели устраняли последствия взрыва бытового газа. Сценарий разыграли в разрушенном здании ванного корпуса Мацесты. Учения прошли одновременно в 4 районах курорта. На этот раз работали комплексно по законам единой государственной системы предупреждения и ликвидации ЧС. Это значит, что в связке работали не только пожарные, врачи скорой и сотрудники МЧС, но и специалисты водоканала, электросетей и представители районных администраций, в полномочия которых входит решение вопросов по защите населения. Спасатели федеральные, муниципальные, субъектовые, все находятся здесь, до кинологических расчетов включительно. Для чего мы это все делаем? Если вдруг это произойдет, наши силы и средства должны быть готовы своевременно выдвинуться и прийти на помощь. Вся техника, задействованная в учениях, предоставлена Хостинской администрации. Участие в ликвидации ЧС принял и весь районный штаб. Задачи у каждого свои, но именно здесь отрабатывается общий алгоритм действий. Цель, в первую очередь, отрабатывать взаимодействие всех служб федерального, краевого и муниципального уровня. Для того, чтобы более качественно, быстро, оперативно, эффективно, если, не дай бог, случатся подобного рода сценария у нас чрезвычайные ситуации, чтобы их просто совместно ликвидировать. Знаете, как говорят, побеждает подготовленный, поэтому лучше нам тренироваться всегда, чтобы такие, в принципе, не случались у нас никогда ситуации, но мы должны быть всегда готовы.